насмотревшись в том числе из западных фильмов, считали, что все рабочие заходом э, после оружия и наркотиков является третьей благотворностью. То есть, я э, сказать, могу подтвердить, что действительно это очень благотворная э, тема, э, э, но, скорее всего, не все смотрели замечательно советские мультики, они будут просто классными, когда подростки предложения купить сколько миллиардов э, было потрачено в Германии на, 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 старт от этого дела. То есть сначала надо вложить колоссальные деньги, которые, к сожалению, никто не хочет вкладывать. А достичь положительного результата можно вот, в одном случае. Вот я согласен с э, первой ступающей, потому что есть это элементарный принцип. Все участники сверхвощего закона, которые будут понимать, что здесь у меня надо Что мы не успокоились наших предков, мы позичили их в наших детей. Вот Если так, сказать, что в городе Харькове, то э, еще до недавнего времени практически ничем не отличалась от ситуации в больших и малых городах Украины. Э, транспортировка низкоэффективными старыми разработками Советского с -э, машинами, мусоровозами, за русской на шасси, газ, масс, КАМАЗ, ЗИЛ. Э, более 95% вывоз на так называемый полигон. Надеюсь, называть э, вещи своими именами, включая Кир, полигон номер в вот это банальная свалка, совсем затекающий относится. Это пожары, это фильтра со всеми затекающими. Я думаю, что возле полигон номер 5, там ситуация, что вообще я, я счет в полигоне в ближайших населенных пунктах, и воды столоваться пить нельзя. И, не знаю, город как бы среди деньги провод и подвозить эти воду больше для жителей. Дальше загрузки легкими фракциями, выбросы в атмосферу, парниковую газ и все такое прочее. Именно поэтому. Gracias. Uh... Петропарк на сегодняшний день в Украине нет мощностей, чтобы весь этот парк работал. Есть другие виды комбинированных бафов, которые замечательно с участием армии, которые не перерабатываются. Поэтому такие, к сожалению, на данный момент второй контейнер. Первый контейнер на самом потребителей и цена достаточно такая привлекательная. Поэтому тылка элементарно вращается в флекс, дробленка, да, дальше там здесь, сказать, финансово финансовый можно это нить и так далее. флекс это вообще просто цена сама поднимается там, в такую хорошую цифру. Все остальное на полигон. На правильный. 30 тысяч для отхода. Да? Машина такая стоит эти аппараты 800 тысяч гривен. Есть там 2 миллиона. Купили там 10 миллионов. В городах в прошлом году машина за год 0,46. И последний O То есть в любой системе э, утилизации подавляющей э, часть дорогой части занимает тариф. Учитывая, что 80% оплаты это население, 50% прикладывается на население. И только потому, что у нас основная первая металлика выбора, но реально у нас экономическая ситуация такая, что ну, нагрузку на населения заводить до, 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 до не надо. Но тоже я хочу сказать, вторая позиция на вторичном стадионе брать по э, оценкам по, э, по, по потенциала проектов проектов, потенциале всевышний цены город Тайков до может дать 12-15 миллионов евро в год доходной части по вторичной цели. Видите, там доходной части 15 миллионов. Но это потенциал То есть эти деньги там есть. Но надо вспомнить, что они только если бы достаточно, это 100% я даю, откуда никто не достаточно. Европейский Союз за 60%. Но 60%, через 7 миллионов, это достаточно внушительная цифра. Можно это сделать или нет? Моя глубокая часть убеждения, что это можно сделать. Я не в 2002 году в имени начал только один отбор вместе с теми же шекеров. И вот, э, через два месяца, после мы сняли в контейнерах, в двух микрорайонах приехал в тренер, мы показали ему территорию города. Там четыре контейнера установлены, но не готовы специально. Открываем контейнер с стеклом, там лежит пакет, пакет мусора. Открываем. Там... Субтитры сделал действительно продемонстрировать и реализовать ради комплексных решений северо-вощения с отходом. Это, это, это и сырье, это и полигонный газ, это и кризис, это и сокращение выбросов. Этот проект В.Путин да. пожалуйста, пожалуйста. – У меня похожий вопрос насчет сотрудничества с небольшими частными инициативами или общественными инициативами. Потому что ну, бюджет города всегда измеряется в миллионах, в миллионах. Вот, как в бы эти миллионы вписываются небольшие инициативы частные? Подход э, наш следующий. То есть это должны быть э, ну, реальные. Я вообще скажу, с 2002 года я сколько видел инвесторов, за это направление отвечаю. Я, я первый отвечу на ваш вопрос. Где я могу посмотреть промышленную работу? То есть оно должно работать еще. Оно должно быть экологически Почему сейчас это удобно? 110 тисяч населення, тоді така програма стає рентабельною. Але коли ми готували програму і зараз над неї працюємо, де є вузьке місце це шкідливі експлошки. Ми всі навіть так не чіпаємо, так? я був працівник прокуратури, я розумію, що таке заняття це роздільним збором сміття і зібрати певну кількість шкідливих відходів. Це буде кримінальна справа грантова. Як ви розглядаєте це питання? бо я думаю, що не спільно, міста України повинні апелювати до уряду, і уряд повинен зобов'язувати виробників цієї продукції, ламп, батареїв, щоб вони в місцях продажу організовували возврат. Тобто я пішов купити батарейку, купив нову, а став, опустив будну, який виробник повинен її і Дякую. Даже на данный момент ну, существует определенные опасные отходы, существует система, есть предприятия, которые имеют лицензии и собираются, в основном, это, это промышленные предприятия. А если их брать население, ну, к сожалению, опасность еще не было. В том городе, скажем, в городе, есть ну, школа, гольф, достаточно активный директор, вот они собрали батарейки, деньги, перенесли контейнер батареи и обратили ну, да. все туда. Я всех пойду, никого не. Кто ее сделал? как, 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 сделал неправильно. Я забрал эти батареи. Вот если я сейчас на предприятии, в батареи, Но сейчас любая проверка приходит. Открываем лимит на обращение отходов. Это не нужно ответить. Что такое, так получается проблема. Некуда. Вот, э, некуда. Дальше с населением, где же э, э, экономные вот, лампы. Куда? Все это в кондент. собирание сметя контейнер наш кипрыми, во-первых, ничего не даст, во-вторых, мы его разберем, что с ним делать. Это же криминальная ответственность. Да, у нас. Петров Александр, компания «Комашков» в России. У меня вопрос, я извините, пожалуйста, не сначала участвовал, но по схеме вижу, что у вас предусмотрен сбор биогаза, и хотел бы спросить, не рассматривали вы прессование хвостов? Плюс есть ФИЗО, я понимаю, что у нас в России это более развито, у нас нет фиоскового протокола. У вас можно это реализовывать. Но тем не менее, это тоже плюс зрения, имеет место быть, прямо. This